работать бог повеляет 6 дней работать искал 34 12 21 и когда вспомните все повелен вам говорите мы рабы ничего не настоящий потому что сделали то что должны были сделать луки 1710 6 дней работы делай в них всякие дела твои иска 29 6 лет засевей поле твое и 6 лет образу виноградник но и собирай произведение их левитом 25 3 кто не хочет трудиться тот и не ешь но слышим, что некуда ли у вас поступает бесчинно, ничего не делать, а суетаться, так и увещеваем и убеждаем Господом нашим Иисусом Христом, чтобы они, работая без моли, ели свой хлеб, второй три 3.10. Апостолы ни у кого не ели хлеб даром, но занимались трудом и работаю ночью и день, чтобы не обременить никого из людей. 2 Фисклицин 3, 3.8. Хотя имели власть не работать. 2 Фисклицин 3, 3.9. Или один я и Варнава не имели власть не работать. Павел пишет 1 Коринфянам 9.6. Закон Моисея и сам Христос повелел проповедующим Евангелие жить от благовествования. 1 Коринфянам 9.14. Но Павел свидетельствовал себе, я не пользовался ничем таковым. 1 Коринфянам 9.15. Он говорит, трудимся, работаем своими руками. 1 Коринфянам 4.12. Ибо вы помните, братья, труд наш и изурение, ночью днем работает, чтобы не que <laughs> Хотите, кого из вас мы проповедовали у вас в благовестии Божьей первых 2, 2.9. И нам повелевают усердно стараться о том, чтобы жить тихо, делать свое дело и работать своими собственными руками, как мы заповедовали вам первых свидетельствах 4.11.12. Это работа земная для того, чтобы мы не нуждались в пище, питье и одежде. Соломон сказал, лучше простой, но работающий на себя, нежели выдающий себя за знатного, но нуждающийся в хлебе. Притча 12:9. Лучше тот, кто трудится и имеет во всем достаток, нежели кто праздно ходит и хвалится, но нуждается в хлебе. Сираха 10.30. Много трудов работы предназначено каждому человеку. Сираха 41. Так и сын Израиля не послушали Моисея по молодушию и тяжести работ. Исход 6.9. Но Егова вывел народ из этой работы. Третий езда 2.1. И дал им духовную работу, быть народом святым, царством священников. на 6. Ибо человеку, который до пред лицом его, он дает мудрость и знание и радость, а грешнику дает заботы с Собирать, копить что после отдать доброму пред лицом Божьим и говорит, 26: так Ездра ставил работу, дела и упражнялся в законе Бога и взыскал его. Третий Ездра, 13,54, серах 11:10, дает наставление: не берись за множество дел при множестве дел не останется без вины. Иисус сказал, а посеяно в терне означает того, кто слышит слово, но забота века сего, обольщение богатства заглушает слово, и он бывает бесплодный. Матфея 12:2 22, 3:9 3, 9, говорит, что польза работающим от того, над чем он трудится. Первое, что видит Экклезиаст, что всякий труд, работа и всякий успех в деле производит взаимную между людьми зависть. Экклезиаста 4:4, 4. Второе, сильная работа, как это в Америке, по 12-15 часов во все дни свои ел потьмах, в большом раздражении, в огорчении и досаде, Экклезиас 5:16 И всегда человеку мало, до дня смерти он работает и работает, чтобы нажить богатство. А кому оставить его? Николизиас говорит, что если сын после него не станет такой, что все это так, как блудный сын расточил имение живья, распутно. на 15.13, или же враг придет и все, все заберет богатство. Поэтому Библия говорит о беззаконии Содома, это праздности, из 16.49, о чем говорит Асап, Псалом 72.5, о нечестивых людях на работе человеческом нет их. Однако бывает и такое, когда Бог смиряет сердце людей работами. Псалом 106.12, Писание говорит, не лет наших 70 лет, а при большой крепости 80 лет, и самая лучшая пора их труд и болезни, ибо проходят быстро, и мы летим. Псалом 87,10, закон Божий устанавливает возраст и время работы числом 4,47. Так Христос, причте о работниках, виноградник говорит о времени работы. Матфея 20 глава. Премудрость зовет на работу виноградник, однако один говорит не хочу. А после раскаивший пошел, а другой сказал: Иду, и не пошел. Матвей, 21 глава. Притча 1 глава. Апостол Павел призывает пресвитеров церкви, дабы им сказать о работе своей винограднике Господнем. Он сказал, вы знаете, как я с первого дня, в который пришел Асию, все время был с вами, работая Господу со всяким смиромудрым и многими слезами среди искушений. Деяние 20, 18, 19. Вспоминая свою юность, когда мне пришлось десятки лет работать, дабы иметь пищу и одежду, но при всем этом я стремился к работе духовной, работая Господу. И в 30 лет Бог стал уделом моим, освободил меня от всех земных работ, дабы мне целиком все время дать себя для работы Господу. Хотя так само, как у Павла, работа Господу до ныне среди искушений, и останавливалась работа при Доме Божьем, как Ездра 4.24 говорит. Однако работа продолжается в прозолитизме до ныне. Мы однако же Ими настроили стену, и сложена была вся стена до половины ее, и у народа доставало, доставало усердие работать. Неемии 4.6. Строительство продолжается, несмотря на угрозы врагов, которые являются враги человеку домашнего его. Но при любых искушениях работа продолжается быстро и успехом. Ездри 5.8. Дабы дать всем жителям нашей планеты Земля пищу вовремя. Матфея 24.45.